Здесь написано, не принимаем, не делаем работу с деталями клиенту. Объясню почему. Этот ролик, и еще несколько роликов было установлено на этот автомобиль Mercedes. Детали были куплены на интернете, неизвестно чье качество и какой производитель. Объясню почему. Этот ролик, если брать вот так вот, делать шат, там маленькие шарики, как будто они там без сепаратора. Вот. И вот так вот берешь он, такое ощущение, что он проехал, допустим, там 50-80 тысяч, может быть, так вот. Это новый ролик. Новый. Видите как? Крутишь, он крутится. Сейчас вам покажу новый ролик какой, как он плотненько все подогнанный. Видите, это Шафры, это немецкая фирма, я с ней работаю, и практически не было проблем с ними. Всегда четко все. Потому что тот был одна сторона это уже, одна шире. Что получается, что ремень он при натяжке вот, как бы тянет туда, хочет сойти, но держит направляющий ролик там. И получается делает свист. Я попробовал брызнуть жидкостью специальной, чтобы убрать свист и пробуксовку ремней. Что получилось? Увеличился звук и свист. Вот проблема в ролике.